Все будет нормально, все будет в порядке. Мой внутренний голос опять за свое. Настаивал голос, меняя радикально любимых, друзей, города и жилье. Все будет в порядке, но как, непонятно. Печально, но голос продумал не все. Меня невозможно тянуло обратно. Выходит, что бегство меня не спасет. Ответь же мне, голос, как мне загореться, да так, чтоб за миг не сгореть от огня. Но голос молчал, и безумное сердце на старые грабли манило меня. Я знаю себя и свои недостатки, но все перемены даются с трудом. Все будет нормально, все будет в порядке. Ты мне говоришь, покидай.